Одесса, Самара. Йоу. Посвящается всем автолюбителям. Йоу. Всем автовладельцам. И просто всем авто. Это моя машина. Ладно, 07. Зигули. Это моя машина. Ладно, 07. Зигули. Далеко не бэха, зато уже семерка. И не беда, что рядом сидит похуже тёлка. Моя малышка не сравнится ни с одной иномаркой. Чувствую себя уверенно, как в танке. Если даже кто-то вдруг обидит мою крошку, если хоть подрежет на чуток, хоть на немножко, я этой суки нахрен прострелю все колеса. Если еще раз повторит, уедет на подсосе. Меня не напрягает то, что нет стекла подъемников, и то, что лет 15 уже радиоприемнику. И не беда, что места мало, мне хватает за рулем такой красавица, я просто таю. Еду по правой полосе, пусть себя обгоняют. Она на многое способна, я-то точно знаю, что может быть приятнее, чем Лада 07. Жигули такой модели завожу на зависть всем. Это моя машина. Лада 07. Жигули. Это моя машина. Лада 07. После мучительного, долгого и нудного дня тщательно помою я своего коня. А на заправке залью ей топливо сполна. С числом октановым 92. Синий элегантный кузов, строгий выдержанный стиль. На ней проеду я еще десятки тысяч миль. Машина понимает все, и в этом я уверен. Потому чтоб не обидеть, хлопаю потише двери. Мой бумажник намного меньше, чем у другого чувака из офиса, толстого такого. Наверняка предпочитает Бейлис виски. А я пью пиво и не чувствую себя низким. Хоть по московскому, да хоть по Новосадовой. Мой же Гуль везде имеет вес стопудовый. Можешь узнать меня из тачки по Кумару. Всегда под ганджи и вечно пьяный. Это моя машина. Лада 07.